Молимся. 사랑의 하나님, 은혜에 감사드립니다. Любящий Бог, мы благодарны за Твою благодать. 예배의 자리로 우리를 인도해 주신 것 감사드립니다. Благодарим за то, что Ты привел нас сегодня в храм Божий. 예수가 그리스도라는 언약만 붙잡게 하여 주옵소서. Помоги нам держаться только завета о том, что Иисус есть Христос. 하나님의 말씀 속에서 은혜 누리게 하여 주옵소서. Благослови, чтобы через Слово мы наполнились благодатью Божией. 우리 다문화 다민족 현장이 살아나는 시간 되게 하옵소서. Благослови, чтобы это было время, когда оживет мультиэтническое служение. 하나님의 소원을 이룰 후대들이 일어나는 시간이 되게 하옵소서. Благослови, чтобы это было время, когда исполнится желание Божие, будет подниматься ремнант. 예배를 방해하는 모든 흑암 권세가 물러가게 하옵소서. Благослови, сокруши все темные силы, которые препятствуют служению. 하나님께 귀한 예물 올려드립니다. Мы приносим тебе драгоценные приношения. 기뻐 받아 주옵소서. Прими их с радостью. 예수님 이름으로 Имя 기도드렸습니다. Иисуса Христа молюсь. 아멘. 골로새서 2장 8절 말씀 보시겠습니다. Колоссянам 2 глава, 8 стих. Это Новый Завет. 골로새서 2장 8절 말씀 보겠습니다. Да, Колоссянам 2 глава. 신약 성경 골로새서 2장 8절입니다. Это Новый Завет, страница 244. 예, 우리 한 목소리로 함께 보도록 하겠습니다. Все вместе прочитаем. Колоссянам 2 глава, 8 стих. 누가 철학과 헛된 속임수로 너희를 사로잡을까 주의하라. 이것은 사람의 전통과 세상의 초등학문을 따름이요 그리스도를 따름이 아니니라. 아멘. 우리는 인생을 살아가면서 눈을 뜨고 바로 봐야 되겠습니다. Когда мы живем в этом мире, мы должны открыть глаза. 중요한 것은 사실을 볼 수 있어야 됩니다. Самое главное, мы должны увидеть реальность. 이 땅은 성공한 사람들, 지혜 있는 사람들이 이끌어가는 게 분명합니다. Сегодня в этом мире управляют мудрые люди и успешные люди. 많이 배운 사람들, 힘 있는 사람들이 이 땅을 이끌어가고 있습니다. Этот мир управляется людьми сильными и имеющими власть и могущество. 그것은 사실입니다. Это реальность. 그런데 요 사실 뒤에 숨어 있는 진실을 볼 수 있어야 됩니다. Но, знаете, мы должны также увидеть, что скрывается за этой реальностью, то есть истину. 사실은 힘 있는 사람들이 이끌어가는 것처럼 보이지만 더 중요한 것은 영적인 힘을 가진 사람들이 이끌어간다는 겁니다. Реальность в том, что сегодня люди, управляющие этим миром, имеют власть и знания. Но если посмотреть, этим миром управляют люди, которые имеют духовное влияние. 그게 사실 뒤에 숨어 있는 진실입니다. Вот за реальностью скрывается истина. 그래서 이 성공자들이 뭐 하냐면요, 우상 숭배합니다. И для того, чтобы управлять этим миром, успешные люди занимаются идолослужением. 저희 나라가 1900년대 후반에, 그러니까 1997년, 98년도 이때 엄청 어려웠었어요. В Корее в 1998-99 году была в очень трудном положении. 그 IMF라는 게 터졌거든요. В то время случилось вот это вот IMF. Ну, то есть это как? 예, 이게 뭐냐면 Да, кризис. 국가가 부도가 나가지고 빚을 가져온 거예요. 어마어마한 빚을 То 가져왔어요. есть это, получается, случился кризис большой финансового государства, и государство заняло денег извне. 그리고 회사들이 많이 문을 닫았고 И многие компании закрыли двери, 많은 가장들이 자살했어요. и многие мужчины, то есть они покончили жизнь самоубийством. 왜냐면 이제 살 길이 막막해지니까. Почему? Потому что не было пути выхода. 직장에선 잘리고 빚은 커가니까. Были закрыты многие рабочие места, у людей стали появляться долги. 근데 이 IMF가 누구 때문에 왔는지 아십니까? Но вы знаете, по какой причине пришел бы такой кризис? 이때 당시에 가장 큰 기업이 하나 있었는데 그 이름이 한보그룹이었어요. 한보그룹. В то время была очень такая большая компания, она называлась Хамбон. 근데 지금은 사라졌거든요, 이 그룹이. Сейчас этой компании нету. 근데 이때 당시에 이 한보그룹이 굉장히 큰 기업이었어요. Это была очень большая престижная организация. 삼성하고 거의 비등비등했었어요. Похожая на как компанию Samsung. 근데 이 한보그룹 회장이 옆에다가
그 무당을 끼고 사업하던 사람이었어요. Но председатель этой компании, он вел бизнес по словам гадалки, шаманки. 그러니까 성공하기 위해서 우상 숭배했던 겁니다. Для того, чтобы быть успешным, эта компания, председатель, они занимались идолослужением. 잘 나가는 것처럼 보이다가 한순간에 무너진 거예요. Казалось бы, что они шли вверх, но в один из миг все рухнуло. 이 한보그룹이 하나 무너지니까 한보그룹에 돈을 빌려줬던 은행들 다 문 닫고 То есть, так как потерпела кризис одна из компаний, все банки вынуждены были закрыть двери, те банки, которые выдали деньги этой компании. 그러니까 한보그룹을 도와줬던 많은 기업들이 다 무너진 거예요. И также мелкие компании, тоже, которые были связаны с этой крупной корпорацией, тоже были разрушены. 그러면서 국가가 부도가 나버렸어요. И вот в государство пришел кризис. 그러니까 세상은 성공자들이 움직이는 게 사실이 맞습니다. Конечно, в этом мире сегодня управляют люди успешные, это реальность. 근데 그 배후에 많은 사람들이 성공 때문에 우상 숭배한다는 거. Но нужно знать о том, что ради этого успеха многие люди занимаются идолослужением, и это есть истина. 그래서 우리는 사실을 제대로 봐야 되고 그 속에 숨겨진 진실을 볼 수 있어야 됩니다. И у нас должен быть открыт взгляд на реальный мир и на то, что стоит за этим миром. 근데 더 중요한 게 있어요. Но есть еще важнее этого. 그게 바로 영적 진실입니다. Есть еще духовная истина. 우리는 이걸 볼 수 있어야 됩니다. Мы должны видеть эту духовную истину. 성경은요, 우리에게 분명히 밝히십니다. Библия нам несомненно говорит. 눈에 보이지 않지만 지금도 살아 역사하는 영적 존재가 있다라고 말씀하세요. Плотским взглядом не видно, но есть духовное существо, сатана, который сегодня жив и действует. 그게 바로 사단입니다. И это сатана. 그리고 사단을 따르는 귀신의 무리들입니다. И также есть бесы, это войско сатаны. 이 사단이 원죄로 이 세상을 완전히 사로잡았습니다. Этот сатана, он овладел этим миром посредством первородного греха. 그리고 이 원죄의 결과는 사망이라고 분명히 설명하십니다. Но в Библии говорится, что за грех приходит смерть. 원죄로 인하여서 하나님을 잃어버렸어요. Из-за вот этого первородного греха человек потерял связь с Богом. 여기에서 모든 고통이 시작된 겁니다. И с этого начались все страдания человека. 그래서 이 땅을 살아가는 모든 사람들이 행복을 잃어버렸어요. Поэтому люди, которые живут на этой земле, потеряли счастье 그리고 방황하고 있습니다. и начали блуждать. 우리는 이 영적 진실을 볼 수 있어야 됩니다, 여러분. У нас должен быть открыт духовный взгляд на вот эту духовную истину. 또한 이러한 인생의 문제들을 해결하기 위해서 이 땅에 오신 이가 누구십니까? И ради того, чтобы решить вот такие проблемы, кто пришел на эту землю? 그분이 바로 그리스도 예수신 겁니다. Иисус, который есть Христос. 그리스도 예수께서 이 땅에 오셔서 무슨 일 하셨습니까? Иисус пришел на эту землю, что Он сделал? 사단의 권세를 끝내버리신 Он 거예요. разрушил власть сатаны. 죄악의 문제를 끝내버리신 Он 거예요. решил проблему греха. 하나님 떠난 문제를 끝내버리신 거예요. Он открыл нам путь ко встрече с Богом. 그래서 잃어버린 행복을 찾게 하신 겁니다. И поэтому дал людям обрести истинное счастье. 그래서 이 그리스도만이 인생 모든 문제 해결자 되시는 겁니다. Поэтому только Христос есть решение всех проблем. 우리는 이 영적 진실을 볼 수 있어야 됩니다. Мы должны видеть вот эту духовную реальность. 그런데 이 영적 진실에 대해서 밝히 증거하고 있는 책이 뭐냐? 그게 바로 성경입니다. Но знаете, что за книга, которая открывает нам эту духовную реальность? Это Библия. 여러분 오늘 오늘 그 강단 말씀을 보시기 바랍니다. Я желаю, чтобы вы посмотрели на программку. 네, 거기 주보에 메시지 있죠. 서론에 보면 우리가 바르게 볼 수 있어야 된다 말씀하세요. Если посмотреть, у нас должен быть правильный взгляд. 바르게 보는 눈이 필요하다. Правильный взгляд на Библию. 그 첫 번째가 성경을 바르게 보는 눈입니다. И в первую очередь мы должны видеть о том, что же открывает нам Библия. 예전에 한 신학교 교수가 이런 말을 한 적이 있어요. Когда-то профессор духовной семинарии сказал 예수 밖에도 구원이 있다. о том, что есть спасение даже вне Иисуса. 여러분 이거 맞습니까? Как вы думаете, это правильно?
예수 안 믿어도 구원받을 수 있다. 맞습니까? То есть верно ли то, что даже не веря в Иисуса, можно получить спасение? 다른 종교도 구원을 줄 수 있다. 맞습니까? Верно ли то, что в другой религии можно получить спасение? 틀린 말이죠. Это неправильно. 우리가 답을 제대로 알으려면 문제를 잘 알아야 됩니다. Для того, чтобы нам найти правильный ответ, мы должны правильно увидеть проблему. 문제를 잘 알아야 답도 제대로 낼 수 있어요. Почему? Потому что только при видении проблемы правильно будет правильный ответ. 문제를 잘 모르니까 엉뚱한 답을 내는 거죠. То есть, если человек видит проблему неправильно, и ответ будет неверный. 우리가 왜 예수를 통해서만 구원받을 수 있습니까? Почему мы только через веру можем получить спасение? 성경이 우리에게 말씀하시는 문제는 사탄과 죄악과 하나님 떠난 것이거든요. Ведь Библия говорит нам о том, что есть проблема. Это проблема сатана, греха и то, что человек уж отпал от Бога. 그리고 성경 사도행전 4장 12절에는 이 문제를 해결할 유일한 이름은 하나밖에 없다라고 В 말씀하세요. Деянии 4:12 говорится, ибо нет другого имени под небом, в котором надлежало бы человеку спастись. 문제가 제대로 보여야 답이 제대로 보이는 То есть мы 겁니다. должны правильно видеть проблему, чтобы правильно найти ответ. 근데 그 신학 교수님도 성경을 얼마나 많이 읽으셨겠어요, Но 그렇죠? представляете, вот профессор духовной семинарии, сколько же раз он читал Библию, 근데 이 문제가 안 보인 거예요. но он не видит эту проблему. 그러니까 예수 밖에도 구원이 있다라는 잘못된 답을 도출시킨 И 거죠. поэтому дал ответ о том, что неправильный ответ, что спасение есть и вне Христа. 그래서 우리는 성경을 볼 때 올바른 눈을 가지고 볼 수 있어야 됩니다. Поэтому, когда мы смотрим на Библию, мы должны иметь на нее правильный взгляд. 디모데전서 2장 4절에 이런 말씀이 있습니다. 1 Тимофея 2:4 говорится: 하나님은 모든 사람이 구원을 얻으며 Бог желает, чтобы каждый человек получил спасение 진리에 이르기를 원하시느니라. и хочет, чтобы осознал истину. 그러니까 하나님이 이 성경을 우리에게 주신 이유가 바로 이거예요. 구원받으며 진리에 이르기를 원하시는 거예요. Вот именно по этой причине Бог и дал нам Библию, для того, чтобы мы получили спасение и правильно понимали истину. 그리고 요한복음 5장 30절은 이렇게 Иоанна 말씀하십니다. 5:30 говорится: 너희가 구원 얻기 위해서 성경을 상고하거니와 이 성경이 곧 나에 대해서 증언하느니라. Там говорится о том, что для того, чтобы вы правильно познали истину, изучайте Библию, а это Писание гласит обо мне. 이 성경이 누구에 대해서 증언한다고요? О ком же гласит это Писание? 네, 그리스도 예수에 대해서 증거한다는 거예요. Гласит о том, что Иисус есть Христос. 그러니까 하나님이 이 두꺼운 책을 우리에게 주신 이유가 뭐냐? 그게 그리스도라는 겁니다. Для чего же Бог дал нам вот такую Библию, да? Для того, чтобы там мы обрели, увидели Христа. 그리고 그 그리스도를 통해서 구원받고 진리를 알게 하시기 위해서 주신 책이 성경이라는 겁니다. И Библия написана для того, чтобы через веру мы получили спасение и познали истину. 그래서 성경을 바라보실 때 가장 중요한 기준이 뭐냐? 그리스도예요. И когда мы читаем Библию, мы должны видеть во всем только Христа. 그래서 우리는 이 성경 보는 눈이 있어야 됩니다. Нам необходимо иметь правильный взгляд на Библию. 또한 두 번째로는 세상을 바르게 볼 수 있어야 됩니다. И второе, мы также должны иметь правильный взгляд на этот мир. 아까 제가 말씀드렸죠? 사실을 볼 수 있어야 된다고요. Как до этого я уже сказал, что мы должны увидеть правильно реальность. 그리고 그 속에 숨겨진 진실을 볼 수 있어야 И 된다 также мы 했죠. должны увидеть истину. 그거보다 더 중요한 영적 진실을 볼 수 Но 있어야 еще 된다. важнее, мы должны увидеть духовную истину. 이 눈을 가지고 우리는 세상을 바라봐야 И 됩니다. вот мы таким взглядом должны смотреть на этот мир. 제가 이 눈을 가지고 세상을 바라보니까요. 가장 먼저 든 마음이 뭐였냐? 안타까움이었어요. Когда я, имея вот такой взгляд, стал смотреть на этот мир, какие чувства пришли мне в сердце? Самое первое чувство – это была боль. 세상의 성공자들, 많이 배운 사람들, 많이 가진 사람들 참 많습니다. В этом миру очень много богатых, успешных людей. 하지만 아무리 많이 가졌어도 그리스도 알지 못하면 그 끝은 하나님의 심판입니다. Но сколько бы ни имели богатства, сколько бы ни имели власти и успеха в этом миру, если не знают Бога Христа, в конце приходит суд Божий и пойдут в ад. 사단에게 사로잡힌 세상이 보이니까 그리스도를 말해주고 싶은 거예요. Когда я увидел, что этот мир находится в плену сатаны, мне хотелось говорить только о Христе. 죄 가운데 빠진 세상이 보여지니까 그리스도를 말해주고 싶더라고요. Когда я увидел, что люди живут во грехе, мне захотелось рассказать о Христе. 하나님 떠난 세상을 보니까
하나님 만나게 해주고 싶은 거예요. Как я увидел, что люди живут без Бога, без Христа, я хотел им сказать о Боге, чтобы они встретились со Христом. 요즘 날씨 덥잖아요, 여러분들. Pогода жаркая. 저 덩치를 보십시오. 더위 엄청 타거든요. Да. Посмотрите на мое телосложение, и вы понимаете, что мне очень жарко, невероятно. 밖에 나가서 5분만 걸으면요, 옷이 다 젖어요. 땀 때문에. Когда я иду на улицу и 5 минут нахожусь в движении, весь потею, одежда вся мокрая. 근데 일주일 내내 현장 나갑니다. Но в течение недели каждый день хожу на место действия. 현장 나가서 복음 전하면요, 욕이란 욕은 다 먹어요. Когда я иду на место действия проповедовать, люди ругают меня какими только словами, не знаю. 왜 그러고 다니냐? Говорят, зачем ты так ходишь? 신천지 아니냐? Ты не еретик ли? 사람 귀찮게 하지 말아라 이러면서. Не приставай. 그래도 다닙니다. И несмотря на это, я хожу. 왜요? 세상이 제대로 보이기 시작하니까 Почему? Потому что я увидел реально этот мир. 이 복음 전하지 않을 수 없는 거예요. И не могу не проповедовать благую весть. 우리는 성경을 제대로 봐야 되고 그 눈을 가지고 세상을 봐야 됩니다. Мы должны иметь правильный взгляд на Библию и иметь правильный взгляд на этот мир. 그러면요, 내 인생이 새롭게 보이기 시작해요. И тогда мы увидим нашу жизнь в новом ракурсе. 저는요, 제 인생을 바라볼 때 항상 이런 눈으로 바라봤어요. Когда я смотрю на свою жизнь, я смотрел на нее таким взглядом. 실패자. Человек, который потерпел поражение. 아무것도 할 수 없는 인생. Слабый и немощный. 그냥 부모님한테 상처인 인생. Тот, кто получил много ран от родителей. 왜냐면 제 인생이 완전 무너져 있었거든요. Почему? Потому что жизнь пастыря пришла к совершенному краху. 근데 성경에서 발견한 제 인생은 다르더라고요. Но когда я посмотрел на свою жизнь через призму Библии, она отличалась от той, которую я смотрел своими 하나님이 глазами. 나를 구원하셨습니다. Бог меня спас. 나에게 생명 주셨습니다. Он дал мне жизнь. 우리를 전도자로 부르셨습니다. Он призвал нас как благовестников. 그런 우리를 통해서 하나님이 언약을 성취해 나가신다고 합니다. И через таких нас Бог совершает завет Божий. 성경이 제대로 보이고 세상이 제대로 보이니까 내 인생이 제대로 보이더라고요. Как я только увидел правильный взгляд на Библию, стал смотреть правильный взгляд на этот мир и увидел взгляд на свою жизнь. 저는요, 목사로 살아가는 게 너무 행복해요. Я очень счастлив, что я пастырь. 제가 어저께 저랑 필리핀에서 오랫동안 같이 살았던 한 집사님하고 같이 이야기를 했거든요. Вчера я разговаривал, 남자. 남자. Я разговаривал вчера с мужчиной, который жил долгое время со мной на Филиппинах. 네, 필리핀에서 한 3년 정도 같은 집에 같은 방에 살았어요. 3 года мы жили на Филиппинах с ним вместе в одной комнате. 근데 제가 그냥 우스갯소리로 물어봤어요. 야, 너 한 달에 얼마 벌어? 이렇게 물어봤어요. И я так шуткой спросила, а сколько ты в месяц зарабатываешь? 이렇게 형동생 하는 사이거든요. Ну, мы как братья. 그랬더니 얼마 번대요. И он говорит, ну, какую-то сумму зарабатываю. 근데 딱 저보다 2배 벌더라고요. Больше зарабатывает меня в 2 раза. 그래서 야, 부럽다 그랬죠. И я сказал, о, здорово, я тебя завидую. 나는 너 절반 받아 이랬어요. А я ему сказал, я получаю половину от твоей зарплаты. 그때 Ну, 그 от того, что ты зарабатываешь. 그때 그 친구가 저한테 그러는 거예요. 형, 그 돈으로 살아줘 이러는 거예요. И вот этот мужчина, он мне говорит, а как ты живешь на эти деньги? 오, 살아줘, 차고 넘쳐 이렇게 И я 말해줬어요. говорю, живу и преуспеваю. 그러니까 세상 사람들이 볼 때는요, 진짜 좀 많이 힘들어 보이고 어려워 보이고 그럴 수 있잖아요. Да, когда мирские люди смотрят на нас, да, они думают, вот нам тяжело, мы такие слабые. 복음 안에서 내 인생이 새로 발견되어지니까 아무것도 문제가 안 되는 거죠. Но когда я увидел в новом ракурсе свою жизнь через призму благой вести, для меня ничего не становится проблемой. 그래서 제가 그 친구에게 그렇게 얘기했어요. И я этому сказал, 나는 목사로 사는 게 너무 행복하다. я очень счастлив, что я живу как пастырь. 그때 그 친구가 한마디 하더라고요. И этот человек ответил, 형, 근데 나는 형처럼은 못 살 것 같아. но я бы, наверное, не смог жить так, как пастырь. 그래, 알았어. 이러면서 Я 대화가 посмеялся 끝났거든요. и сказал, ну, понятно.
여러분, 성경을 제대로 보고 세상을 제대로 보십시오. 그래야 여러분들의 인생이 보이기 시작합니다. Вам нужно открыть правильный взгляд на Библию, правильный взгляд на этот мир, и тогда вы увидите в новом ракурсе свою жизнь. 복음 안에서 행복한 인생 되십시오. Будьте счастливы внутри благой вести. 그리스도를 전하는 전도자 인생 되십시오. Станьте теми благовестниками, которые провозглашают о Христе. 그래서 우리가 올바로 보는 눈이 있어야지만 이것들이 보이기 И 시작하거든요. нам необходимо иметь правильный взгляд, и тогда мы увидим вот эти вещи. 이렇게 여러분들이 올바른 눈을 가지고 있어야 여러분들의 자녀도 올바로 가르칠 수 있습니다. Как только у вас будет правильный взгляд на эти вещи, вы сможете правильно воспитать ваших детей. 하나님이 부모에게 주신 사명이 있어요. Есть миссия, которую Бог дал родителям. 우리 자녀들에게 이 언약을 전달해 주는 것입니다. Эта миссия заключается в том, чтобы мы нашим детям передали вот этот завет о Христе. 제 둘째 딸이요, 어느 날 오더니 저한테 그러는 거예요. Младшая дочь, вторая, пришла ко мне в один из дней и говорит, 아빠, 나 오늘 수학 시험 쳤는데 점수가 35점이야. и говорит, я сегодня сдавала экзамен по математике и получила всего лишь 35 баллов. 100점 만점에 35점을 맞아온 거예요. Представляете, из 100 баллов набрала всего 35. 근데 이제 점수가 낮으니까 저한테 말을 해야 되긴 해야 되는데 엄청 부끄러워하더라고요. Но так как это не такая хорошая оценка, нужно же сказать родителям. И было ей очень неловко. 아빠, 사실은 내가 할 말이 있는데 좀 부끄러운데 막 이러면서 말을 И 하더라고요. вот так говорит, вот, ой, папа, ты знаешь, мне так сегодня неудобно, да, мне стыдно, но вот 35 баллов по математике. 자기 수학 35점 맞았다고 겨우 말을 하더라고요. Ну, вот такая вот история. 그래서 제가 잘했다 그랬습니다. И я сказала, о, хорошо сделала. 그리고 미안하다 그랬습니다. И сказал, извини. 아빠께 안 좋아. И говорит, это голова моя, ну, 야, 아빠께 안 좋으니 너한테 좋은 게 내려갈 수가 없어. то есть 이러면서. так как у меня мозги не очень хорошо работают, поэтому и у тебя то же самое. 야, 빵점 아닌 게 어디야 이렇게 И 말해줬거든요. я сказала, хорошо, что не 0. 그런데 저는요, 아이들이 공부 못하는 거 뭐 별로 개의치 않습니다. Вы знаете, я не переживаю за то, что дети не получают хорошие отметки, баллы. 그 저는 아이들한테 공부해라 소리를 잘 안 해요. И я не говорю им, учитесь, учитесь. 거의 해본 적이 없는 것 같아요. Практически и не говорил. 근데 저는 집에서 절대적으로 아이들에게 늘 가르치는 게 한 가지 있습니다. Но есть то, что я каждый день говорю дома детям. 예배를 가르칩니다. И я говорю о богослужении. 예수가 그리스도라는 말씀을 가르칩니다. И я говорю о Слове Божьем, в котором говорится, что Иисус есть Христос. 기도를 가르칩니다. Я учу их молитве. 저는요, 공부 잘하는 사람은 무너질 수 있다 생각합니다. Почему? Потому что я думаю, что даже образованный человек может в один из дней упасть. 하지만 하나님이 함께 하시는 인생은 무너지지 않습니다. Но если с человеком будет Бог, тогда этот человек, он не потерпит поражения. 공부를 못하면요, 연봉이 줄어들 수는 있겠죠. Конечно, если человек неграмотный, необразованный, может быть, у него будет маленькая зарплата. 하지만 하나님을 잃어버리면 인생이 무너지는 겁니다. Но если человек живет без Бога, тогда к краху приходит вся жизнь. 제가 아무리 저울질을 해봐도 공부보단 복음이에요. Как бы я ни ставил на весы образование и благую весть, конечно, благая весть, она перевешивает. 저는 대학교에서 퇴학도 당하고 인생에 아무것도 남지 않은 사람이었는데 하나님이 세계복음화 때문에 저에게 실력도 주시더라고요. То есть, представляете, да, я вот до того, как стал пастырем, был исключен из универа. Моя жизнь пришла к совершенной разрухе. Но ради благой вести Бог дал мне какие-то таланты. 복음이 뭔지 깨닫고 하나님 소원이 뭔지 깨달으니까 하나님이 실력도 주시더란 말이죠, После 저에게. того, как я узнал, что такое благая весть, кто есть Иисус Христос, и Бог дал мне таланты. 하나님이 우리 자녀들을 통해서 세계복음화 해나가시는 게 맞다면 그에 걸맞는 실력도 주실 거라고 저는 분명히 믿습니다. Я верю в то, что если Бог через наших детей хочет совершать евангелизацию мира, то Он и даст нашим детям дары и таланты. 그래서 이 자리에 계신 우리 귀한 성도님들, 자녀들에게 부지런히 가르치십시오. 주의 그리스도의 복음을. Поэтому вы, драгоценные верующие, которые сегодня находятся на этом месте, очень усердно учите своих детей благой вести. 복음만 가르쳐 놓으시면 하나님이 그 인생은 책임지십니다. Почему? Потому что если вы заложите ваших детей благую весть, Бог будет нести за их жизнь ответственность. 그저껜가 첫째 딸이 저한테 와가지고 아빠
이러면서 엄청 좋아하는 거예요. Послевчера пришла эта старшая дочь ко мне и очень с радостью кричит: «Папа, папа!» 그래서 뭔 일인데 이렇게 제가 И 물어봐요. я спросила: «Да что случилось?» 그때 자기가 나 2등 했어 이러는 거예요. И она говорит: «Я заняла второе место». 그래서 야 네가 공부로 2등할 일은 없는데 뭔 2등? 이렇게 И 물어봤죠. я спросил: «Ты же второе место не можешь занять в учебе? Что за второе место?» 그랬더니 어디 청소년들이 그림 그리는 대회가 있었나 봐요. Была, значит, такая, скажем, молодежная компания по изобразительному искусству. 그리고 거기에다가 이제 자기 그림을 그려서 냈나 봐요. И она, наверное, нарисовала тоже какой-то рисунок и поставила на эту выставку, скажем так. 경기도에 사는 청소년들 그림 대회였나 봐요. Да. Это была выставка по кюнгидо. 근데 거기에서 2등을 했다고 그러더라고요, 저한테. И она говорит, на этой выставке ее картина получила второе место. 그러면서 상금을 50만 원을 받았대요. И получила приз в 500 тысяч вон. 그래서 야, 장하다 그랬죠. И я сказала: «О, здорово». 아빠보다 낫네. И я сказала: «Лучше, чем я». 참 감사하더라고요. Я очень благодарен. 이 머리 안 좋거든요. Голова не очень работает. 공부 못해. Почему? Не учится. Ну, то есть у нее нет способности к учебе. 근데 제가 이 복음을 가르치면서 제 딸아이에게 항상 했던 말이 있습니다. Но я учил детей благой вести, и есть то, что я всегда говорю им. 하나님이 너에게 그림이란 달란트 주신 것 같다. Старшей дочери я сказал: «Бог дал тебе талант изобразительного искусства», ну, то есть рисование. 잘 가다듬어서 세계복음화 위해서 사용해라. 그렇게 이야기해 주거든요. И я сказал: «Используй это ради евангелизации мира». 뭐 제 말을 잘 들었는지 어쩐지는 모르겠지만 늘 가르치고 있습니다. Не знаю, внимательно слушает меня или нет, но я ее всегда учу этому. 여러분, 자녀에게 우리가 반드시 가르칠 건 예배와 말씀과 기도밖에 없습니다. Вы, как родители, должны запомнить, что мы должны детям обязательно передать служение, молитва и слово. 그럼 그 인생을 하나님이 책임지세요. И Господь Бог, Он будет нести ответственность за наших детей. 우리 자녀들을 하나님이 책임지는 인생으로 만들어줘야 되지 않겠습니까? Ведь наша роль родителей в том, чтобы научить детей тому, чтобы их жизнь была под ответственностью Бога. 이렇게 복음과 언약을 가르치면서 자녀들이 자기 인생의 그림을 그릴 수 있도록 도와주시면 됩니다. То есть мы должны их научить благой вести, молитва, слово и проповедование, и должны их привести к тому, чтобы они мечтали о своей жизни. 저 같은 경우는 제 아이의 달란트를 가지고 그걸 자꾸 개발할 수 있도록 도와주고 있어요. Я смотрю на то, какие таланты есть у моих детей, и помогаю им в этом развиваться. 그리고 이것이 하나님의 소원인 세계복음화와 연결될 수 있도록 가르치고 있어요. И я также говорю о том, чтобы эти таланты они использовали ради всемирного проповедования. 너가 그리는 그 그림으로 예수 그리스도의 복음이 많은 사람들에게 전달될 수 있도록 기도하며 준비해봐. 이거를 늘 말하고 있거든요. И я своей старшей дочери говорю: ты вот этим талантом рисования молись за то, чтобы многие люди узнали о Христе, чтобы это было использовано на всемирное проповедование и благовестие. 저는 솔직히 우리 아이들이 무슨 대학을 가게 될지, 어떤 대학을 가게 될지 별로 관심 없습니다. Ну, я так не особо проявляю интерес к тому, в какой универ пойдут мои дети, поступят дети. 좋은 대학을 나오던 나쁜 대학을 나오던 그 인생이 세계복음화를 향해서 가면 좋아요, 저는. Неважно, какой универ они поступят, в престижный или менее престижный, но самое главное, чтобы они шли по пути всемирного проповедования. 그러면서 그냥 단순히 세계복음화를 위해서만 가는 게 아니라 나중에는 가정을 꾸리게 될 때도 언약의 가정. И не только шли по пути всемирного проповедования, но когда они обретут семьи, чтобы они обрели семью внутри благой вести. 또 자녀를 낳을 때도 언약의 자녀. И даже когда будут иметь детей, чтобы это дети были тоже дети завета. 그래서 저는 이런 그림을 가지고 있습니다. И вот я имею такую мечту на своих детей. 그래서 우리 부모님들이요, 항상 언약 교육해 주시면서 우리 자녀를 위한 언약의 그림을 갖고 계셔야 돼요. То есть мы, как родители, должны воспитать детей внутри благой вести и посеять в них мечту Божью. 그러면서 가정에서 계속해서 해주셔야 되는 게 있습니다. И есть то, что должны обязательно делать в семье. 자녀와 함께
믿음을 나누는 시간을 가지셔야 됩니다. То есть, чтобы это было время, когда вы с детьми разделяете форум веры. 그래서 계속해서 우리 자녀와 함께 언약 포럼 하시는 겁니다. Поэтому необходимо вот это вот общение завета, общение веры. 그리고 믿음의 말씀을 전하는 겁니다. И нужно давать детям слово веры. 그러면서 자녀와 함께 기도하는 시간을 꼭 И 가져보십시오. нужно обязательно потом молиться с детьми. 그래서 우리 예전교회는 사실 모든 가정들이 다 뭐 하냐면 가정 예배를 드려요. То есть все верующие церкви идут, что делают? Они проводят семейное богослужение. 보통 주일날 저녁에 하거든요. Обычно это проходит вечером, в 그러니까 воскресенье. 주일날 교회에 와서 예배 드리고 말씀 듣고 저녁에는 온 가족이 함께 모여서 예배 드리면서 주일 말씀을 정리하는 거예요. То есть вот проводят служение первое и второе воскресенье, потом вечером собираются в семье, вся семья, и как бы подводят итог воскресного слова. 우리 자녀들에게 언약을 가르쳐야 되겠다라고 하는 결론은 어디서부터 나오냐? 이걸 제대로 볼 때 나오게 됩니다. Когда же мы сможем передать благую весть и посеять наших детей, когда мы увидим правильный взгляд на Библию, правильный взгляд на этот мир и правильный взгляд на свою жизнь. 그래서 이 자리에 계신 우리 귀한 러시아권 성도님들 진짜 바르게 보는 눈을 뜨시고 우리 자녀들에게 무엇을 가르쳐야 될지 결론 내리시기 바랍니다. Я желаю, чтобы вы, драгоценные верующие нашей церкви, увидели правильный взгляд на многие вещи и этому научили наших детей. 오늘 골로새서 2장 8절 말씀을 같이 읽었잖아요. Сегодня мы читали Колоссянам 2 глава 8 стих. 여기 보면 이렇게 Здесь 말씀하십니다. говорится: 누가 철학과 헛된 속임수로 너희를 사로잡을까 주의하라. чтобы кто не увлек вас философией и пустым обольщением. 이것은 사람의 전통과 세상의 초등학문을 따름이다. По преданию человеческому, по стихиям мира. 그러면서 가장 중요한 말이 맨 뒤에 나옵니다. И самое главное написано в конце. 그리스도를 따름이 아니니라. А не по Христу. 그리스도를 따르는 게 아니래요. То есть вот эта вот философия и образование человека – это не Христос. 왜요? 이 세상의 모든 학문은 하나님이 없다라는 생각에서 출발했습니다. Почему? Потому что философия, она началась с того, что, где говорят, что Бога нету. 그래서 우리는요, 우리 자녀들에게 하나님을 알고 그리스도를 알 수 있도록 언약을 가르쳐 줘야 되는 겁니다. Именно поэтому мы должны наших детей посеять благую весть, чтобы они знали Бога, чтобы они знали завет о Христе. 가정에서부터 우리 자녀들을 복음으로 언약으로 키우시고 앞으로 세계 복음화를 이룰 제자들로 세워나가는 응답 누리시기를 예수님의 이름으로 축원드립니다. Именем Иисуса благословляю, чтобы вы воспитали детей внутри благой вести, и они стали теми, кто пойдут по пути всемирного благовестия и проповедования. 제가 한번 기도하고 말씀 마치겠습니다. Помолимся. 하나님 은혜 감사합니다. Бог, благодарим за Твою благодать. 예수 그리스도의 언약만 붙잡게 하옵소서. Помоги нам держаться только завета о том, что Иисус есть Христос. 우리 후대들에게 그 언약을 전달하게 하옵소서. Помоги нам посеять этот завет в наших детей. 그래서 하나님이 끝까지 지키시며 응답 주시는 귀한 인생 되게 하여 주옵소서. Благослови, чтобы Ты до конца нес ответственность за нас и наших детей и давал нам ответы. 이제는 우리 주 예수 그리스도의 А 은혜와 сейчас благодать Господа нашего Иисуса Христа 하나님의 크신 и 사랑과 бесконечная любовь Бога Отца нашего, 성령의 인도하심이 общение и водительство Святого Духа 오직 언약으로 자녀를 양육하기를 원하는 모든 성도님들 머리 위에 над народом Божьим, который желает воспитывать детей только внутри благой вести, 그 가정 산업 후대 위에 над нашими семьями, потомками, бизнесом и местами работ. 이제부터 영원까지 항상 함께 계실지어다. Прибудут отныне и во веки веков. 아멘.